Здравствуйте, с вами Титан. Короче, в этом видео будет обзор теста V1. Короче, у нас подопытный. Первое — это жареное тесто. Вот так выглядит. Значит, это если двоих. Если что, я на фул прокачал. Следующее — липкое тесто. Потом вращающийся пончик. Следующее — вяжущее тесто. Такое, короче. Следующий неугомонный сквал. Ладно, я умер. Но, короче, вы сами видели. И всем удачи, всем пока.